Доброго дня! З вами Файна Садиба. Я Ірина Дворжик і наш друг, дизайнер і скульптор Олексій. Добре. Олексій е, завжди нам відкриває якісь цікавинки, які стосуються дизайну і ландшафту. Зараз він нас запросив. Я навіть сама не знаю куди. І Олексій зараз нам розповість: куди ж вона запросили? Що тут має бути? Добре, це майбутнє кафе для творчої володі, угу. де я збираюся зробити цікаві інтер єр, інтер всякі угу. речі. А що тут має бути? Я, я так зрозумію, що ось саме тут добре. По перше, я хоч хотів зробити е, таке абстрактизоване коріння, яке буде дуже цікаве по своїй фактурі, структурі і мати таке дуже цікаве освітлення, угу. яке неможливо передати словами, але якщо ви побачите, ви зрозумієте, що це дуже не такий проект. Сій Степанов молодий, але вже відомий талановитий скульптор і дизайнер. До 19 років навіть не думав пов'язувати життя з мистецтвом, серйозно займався футболом і досяг успіхів. Але, як кажуть, якщо людина талановита, то талановита вже в усьому. Кардинально змінивши вид діяльності, отримав визнання як скульптор у творчому доробкові майстра майже дві тисячі робіт. За кордоном він займався оформленням зоопарків, музеїв, розважальних парків і навіть Діснейленду. В Україні Олексій нещодавно завершив роботу над розважальним парком у Тернопільській області. Хочете своїми руками створити коріння е, творчої молоді? Так, десь щось таке. Це символічно дуже важливо, тому що дійсно коріння, дерева це все символізує е, якийсь перехід е, від одного мира в другий. Ну, і... ну усе починається з коріння. Так, Саме так. тут будуть зростати е, творча молодь. Творча молодь так. Отже, я і ви, любі глядачі, будете спостерігати за тим, як тут буде зростати коріння, коріння майбутньої творчої молоді. Отже, поїхали! Прошло и месяца, а наше арт-кафе и корень молоди уже готовы. Картинка стала явью. И теперь можно дивитись и радоваться и так? Да, совершенно верно. Вот ты сказала картина. И я сразу вспомнил, что когда мы сюда пришли, мы отнеслись к этому кафе как к холсту, белому холсту, на котором мы сделаем первые штрихи, а потом будем смотреть дальше, как развиваться будет действие дальше. То есть не было такого, что у нас есть конкретная стопроцентная концепция, мы хотели сразу сделать вот эти корни, сделать такую вот творческую реализацию. И потом отталкиваясь от этого будем смотреть, что будет дальше. Ну, честно говоря, когда я дивилась на картинку, я особенно дуже уявляла, как это будет выглядеть. а сейчас я вражена. Прошло буквально может несколько часов, как мы вот все открыли, и поэтому даже сами немножко удивлены э, результатом, вот э, удивлены в хорошую сторону, вот и теперь, конечно, отталкиваясь от этого, у нас уже появилось очень много других идей, потому что вот эта тема корней, тема э, такого вот ну такой бионики с органикой, э, все играет от меняется цветами. Это очень сильно хорошо подходит под атмосферу этого заведения, потому что здесь учатся студенты, учатся дизайнеры. Вот, поэтому это, знаете, так, живые души, которые будут развиваться, учиться. И поэтому хотелось что-то такое динамичное, слегка абстрактное, но в то же время не чуждо нашему восприятию. А, до речи, про молодь. все вы створили такой корень молоди. Ваш талант, безумовно, он очень великий. И я надеюсь, что передавать и в да. Я хочу, чтобы люди, которые учатся здесь, смогли участвовать в моих проектах, смогли научиться. Я хочу передать им все, что я знаю, потому что это... мы все родичи, я считаю. Мы живем на одной земле, мы родились здесь. Вы ремесло. Есть очень хорошая творческая группа, и группа разрастается. Я думаю, что мы построим здесь на Украине грандиозные паны, которые я потом со временем вам расскажу. Голливуд, я думаю... Я что вы на запрос это не только расскажет. Обязательно, обязательно. Я думаю, что к нам будет еще приезжать из Голливуда и учиться, как это мы сделали лучше, чем у них. Мы сделаем студии, парки, у нас будет сниматься кино, к нам будут приезжать сюда специально, чтобы снять какой-нибудь интересный фильм. И здесь очень интересный нюанс по концепции. Вот если вы посмотрите эту фактуру, то может кому-то она показаться очень простой. Вот. Но вот я люблю вот эту простоту. Вот если вы посмотрите в украинских хатах... Есть просто мазанка, это мазанка. да, просто мазанка. Она простая. Вот я когда был молодой, я думал наоборот, чем фактура ровнее, тем это лучше. На самом деле, чем она кривее, чем она сделана руками, видно, что она сделана руками, тем она живее. душа там. Да. Нет. Так, и, я с вами согласна. Вот вы когда заходите в украинскую, вот что-то на вас действует приятно, да, и вы думаете, что что-то непонятно, что, а это действует на вас вот эта мазанка, вот эта печь, вот эта энергетика, потому что это мазалось с руками, с любовью, Но Чувствуются какие-то недостатки, потому что человек, который это делал, он не старался делать идеально ровно. Это не была цель. Ну, в природе зале ничего досконального не да. было, тому, в принципе, и здесь он вот, и сприймается так. Совершенно верно. И здесь я, получается, хотел передать вот эти вот абстрактные формы органические, но мне нравится э, манера реализации вот этой вот слегка мазанки такой. Знаете, она мягенькая, и она хорошо берет я на себя цвет. Хочу. Можно даже вам это дать я попробовать. За буквально месяц, на месяц еще не прошел. Ну, это уже все-таки вот сказывается наша работа, которая профессионализм. была профессионализм, да, уже столько лет мы в этом деле. Поэтому э, просто все было очень хорошо организовано, сразу люди все приготовили. Э, Тут уже налаженный организм, честно, часики. честно, ночами просилал? Да, и Было пять ночей, по все очень устали. Но все, знаете, получили такое удовлетворение. Вот они сейчас заходят, даже уставшие, просто смотрят и сидят, садятся возле нас историк. И просто, да, пьют чай и смотрят. И сами не понимают, чего им так хорошо. Так, цікаво. Алексей, расскажите, что а, а чего это выготовлено. Трошки, відкриты нам секрет. Да, я, я с удовольствием открою секреты, секретов нет. Я на самом деле хочу, чтобы все все знали. Это такая фактура, которую я придумал сам. Съявится Она конкуренты. Пускай я <laughs> очень буду рад. Просто знаете, я люблю благородные материалы, как дерево или камень. Но к сожалению, многие вещи тяжело сделать из дерева и из камня. Это очень большая работа. А вот за счет цемента, можно создать пластику, можно создать имитации дерева, имитации камня, какие угодно. Вот. Но это, конечно, требует техники. Вот. Но, конечно, секрет это в цементе то есть секрет в песке, в добавках вот, и в манере, конечно, работы. Вот. Я хотел бы тоже сказать, что здесь, если вы заметили, нет прямых углов. Так, вот. так, я пометила. это, например, больше напоминает какую-то паутину, чем корень. Я и не хотел, чтобы это было слишком откровенно корни или вот именно паутина. Я хотел, чтобы все-таки, чтобы все-таки да, наше ваше сознание, оно немножко задавало вопросы и, может, кто-то скажет нет это это нет это это. Но самое главное, что все равно оно Ассоциируется у вас с чем-то все-таки органическим, с чем-то более-менее понятным. В природе вообще нет настоящих таких геометрических форм. Это искусственное что-то, что придумал человек. Вот, поэтому я хочу тоже в своих работах всегда передавать все-таки все приближать людей к природе. Природа ⁇ это такой источник вдохновения. Нужно смело к нему обращаться. И это очень красиво вечером, когда, знаете, немножечко затемняется все, и под музыку меняются разные цвета, и внешняя, и внутренняя подсветка. Ну, я думаю, наша молодежь творчая будет сбираться с тихими зимовыми вечерами да. и отдыхать с вашим твором. Да, и я хотел, чтобы просто не было, чтобы моя эта вещь не была навязчивой, чтобы она была, знаете, она частью была, декора. да, да. Част... частиной, не основной, а частиной. Да, это не, не есть как бы шедевр, на который должно быть сконцентрировано все внимание ни в коем случае. Это такая декоративная вещь, которая не напрягает, а расслабляет и просто приятно с ней рядом находиться.